Умницы, умники. Программа, придуманная Юрием Вяземским много лет назад, занимает особое место в пространстве ТВ-вещания. Она уникальна по нескольким причинам, а аналогов этой передачи не существует ни на одном из каналов не только российского телевидения, но и ближнего, а возможно и дальнего зарубежья. Были сначала отборочные игры у нас в 10 классе, затем мне уже итоговый ответ сказали, что я в Москву буду в ноябре лететь 2024 года на четвертьфинал. Четвертьфинал выиграл, потом в полуфинал вышел, полуфинал тоже выиграл, затем в финал вышел. Было потрачено столько времени на ту же подготовку, сами съемки, и вот уже пришел сам итог этого всего. Подготовкой я сам для себя занимался сам. В первую очередь я сначала написал людям, с которыми я считал должен был почитаться с их мнением. Я взял их советы, какие книги стоит взять. И уже дальше начал расписывать план, что и как мне делать. Я начал писать сроки, когда я должен что-то прочесть, что-то законспектировать. И потихоньку за этот март я готовился самостоятельно. В финальных играх Олимпиады «Умницы-умники» в Москве приняли участие 39 юношей и девушек из самых различных регионов России и ближнего зарубежья, среди которых был и Нестор Тарба. И первую медаль Нестор получил за ответ на вопрос, что Петр I сказал своим войскам последними словами перед Полтавской битвой. Ответить на вопрос смог только Нестор. Мы боролись, получается, за 12 мест победителей из тех, кто остался. И тема у нас была «Защитники Отечества с древнейших времен». Охват очень большой, потому что это берется на 1000 лет истории, и кого-то, но спросят про каждого. И у меня были такие два вопроса, на которые я лично смог ответить. Про Петра I и, получается, про 1943 год и Тегеранскую конференцию. И благодаря этим двум вопросам стал победителем. В финальной игре каждый раз на глазах у зрителей вершится настоящее чудо. 7 победителей прямо в студии становятся студентами одного из самых престижных университетов российской столицы МГИМО. Во-первых, можно поступить в МГИМО, мы опять же со всеми об этом говорили. Есть два варианта, либо скажут все-таки экзамен сдавать, либо уже без экзаменов берут. Но, по сути, документ уже подписали о том, что вводится в базу данных такой-то, такой-то, осталось только документы подать. Это раз. Сама Олимпиада что дает? То, что тебе даются квоты на поступление, по сути, в любой университет. Ты получаешь 100 бальники по профильным предметам, можешь поступать, например, в тот же МГУ или Высшую школу экономики. То есть тоже в довольно престижный университет России. Умный, грамотный, талантливый, жизнерадостный, целеустремленный и в то же время уважительный и почтительный. Так отзывается о Несторе его учительница по русскому языку и литературе и по совместительству его классный руководитель Роза Какалия. На протяжении 7 лет она вкладывала в него свои знания и помогала добиваться поставленных целей. Стала на уроках замечать, что этот ребенок постоянно задает вопросы вне этой темы. То есть мы сразу определили, что он очень много читает и развивается уже по другим литературным источникам. Было это видно. Очень был сдержанный ребенок. Никогда свое недовольствие по какому-то вопросу не выражал. Всегда знал, что сказать, как со старшим поговорить, как с младшим поговорить. И как педагог всегда мы радовались вот именно его успеху. Став первым из Абхазии победителем телевизионной олимпиады «Умницы и умники», Нестор Тарба вошел в историю республики. Он доказал, что целеустремленность, трудолюбие и жажда знаний всегда вознаграждаются. Победа Нестора не только гордость его родной школы, но и гордость всей его родины Апсны. Учителя были в полнейшем восторге, и вы, наверное, я сразу в соцсетях опубликовала то, что мы очень гордимся ими, и такой шквал восторженных комментариев был, в общем, очень, это гордость нашей школы, я думаю, не только нашей школы, но и всей Абхазии, потому что впервые на таком уровне, в такой сложной игре, интеллектуальной игре наш ребенок, наш ученик победил. За ходом финальной игры в прямом эфире следили с трепетом и волнением в душе одноклассники Нестора, которые сегодня гордятся его достижениями в мире знаний. Я был, честно говоря, уверен, что он победит. Он прошел в полуфинал, потом в финал. И когда он победил, мы были все очень рады за него. Я думаю, что таких же высот он добьется и в своей жизни. Мы поздравляем его. Я не сомневалась в том, что Нестор победит. Он очень эрудированный, умный, всесторонне развит во всем. Я желаю ему успехов и побед в дальнейшем, в будущем. Я уверена, что все у него получится.
Отбором лучших учеников страны для участия в интеллектуальном телевизионном проекте «Умницы и умники» на протяжении 4 лет занимается главный специалист Министерства просвещения Нона Квициня. Участвуем 4 года в этой вот телевизионной олимпиаде «Умники и умницы». 4 года. И за 4 года у нас, я считаю, что не просто неплохие, у нас шикарные результаты, потому что мы каждый год приезжаем с какими-то вот, хоть и маленькими, но победами. Около 60-70 участников. И среди этих 70 участников, выделиться, сразу показать себя с первого раза, я думаю, это все-таки сложно. Это не каждому дается. Вот нашим детям это удалось. Абхазия богата талантами и перспективной молодежью. Несомненно, успех Нестора Тарба воодушевит многих школьников на учебу и саморазвитие. Адица Сагария, Ильдар Дамиров, Абхазское телевидение.